Как мы договорились, мы будем читать проповедь, то, что вам дали в руках. Проповедь на тему «Без действия не надейтесь получить результат». Евангелие от Матфея, 21 глава, 43 стих. «Потому сказываю вам, что отнимется от вас Царство Божие, и дано будет народу, приносящему плоды Его». Царство Божие нуждается в людях действия. Согласно этому местописанию, если человек ничего не делает, он недостоин находиться в Царстве, так как это не приют для бездельников. Отнимется от вас Царство Божие. Царство Божие – это место для людей, которые хотят активно и плодотворно трудиться на Его благо. Каждому из нас необходимо приложить максимум усилий для того, чтобы остаться в нем. Потому что у бездействующего Бог отнимет не только благословение, но и само Царство. Как мы видим, недостаточно только войти в Царство Божие. Но если, придя туда, вы не приносите пользы окружающим, не исполняя своего призвания и поставленных задач и целей, Господь говорит, что отнимет все. Итак, человек может потерять свое спасение. А виной всему лень, будь то лень ума, духовная или физическая. Лень – наш враг номер один. Именно она доставляет нам больше всего проблем и неприятностей, чем сама работа. Работать и выкладываться для достижения какой-либо цели нелегко, но это намного легче, чем ничего не делать. Часто люди идут на поводу у своей лени, потому что боятся трудностей, вызовов, связанных с работой. Но на самом деле от труда человек получает гораздо большее наслаждение и удовольствие, чем от бездействия. Соответственно, страданий и мучений от этого гораздо больше, чем от работы. Матфея 13, 11 и 12 стихи. «Для того, что вам дано знать тайны Царства Небесного, а им не дано. Ибо кто имеет, тому дано будет и приумножится, а кто не имеет, у того отнимется и то, что имеет». Нам с вами дано знать тайны Царства Небесного. И Бог хочет, чтобы, воспользовавшись ими, мы имели преимущество перед теми, кто их не знает. Ведь эти тайны могут помочь нам достичь наилучших результатов абсолютно во всех сферах жизни, в бизнесе, служении, семье, взаимоотношениях с окружающими. Бог дал нам все, чтобы мы были во главе, а не в хвосте. Однако, если нам открыты тайны Царства, и мы бездействуем, Господь отнимет все, что мы имеем. И наоборот, если мы, применяя знания тайн, активно действуем, Бог еще больше будет благословлять нас и приумножать наши плоды. Одно из преимуществ труда состоит в том, что он разрушает страх перед новым и неизвестным. Начиная новое дело, вы тем самым одерживаете победу над страхом. Следовательно, самый лучший способ преодолеть страх – начать делать то, чего вы боитесь. Итак, преодолевайте страх и беспокойство своими действиями. Начните действовать агрессивно и идти против того, что до этого момента вы боялись делать. Часто верующие только мечтают достичь своих целей. У них есть ведение и откровение о призвании. Они знают, что следует делать, но не спешат исполнять порученное Господом. Поймите, Бог и люди будут судить не по тем откровениям, пророчествам или планам, которые вы имеете, а по вашим конкретным действиям и плодам. Иисус говорит: «По плодам их узнаете их». Матфея 7 глава 16 стих. Господь желает, чтобы мы приносили плоды. Откровения и мечты – это еще не плоды, а всего лишь планы, которые надо реализовать. Образно говоря, для того, чтобы иметь плоды, нужно возделывать свою землю. Одним словом, трудиться на ней. Истина заключается в том, что если мы не практикуем то, о чем говорим, не исполняем свое ведение, то мы не верим в него. Согласно Библии, вера всегда побуждает к действию. Вера же есть осуществление. Евреям 11, 1 стих. Это значит, что если мы верим в пророчества и откровения, которые дает нам Господь, то мы будем не только говорить и повторять их,
а начнем практиковать. Евангелие от Иоанна, 13 глава, 17 стих говорит: «Если это знаете, блаженны вы, когда это исполняете». Все проповеди Иисуса учат тому, что недостаточно просто иметь знания. Блажен человек, который исполняет то, что знает. Одно действие лучше 10 тысяч намерений. Нет смысла иметь 1000 намерений, если человек не действует. Будучи верующими, иногда мы прикрываемся молитвой, говоря, что хотим получить ответ от Бога. Но такого рода духовные оправдания стали сегодня актуальной проблемой. Мы должны понять, что молитва, вера и пророчество не освобождают нас от действий. Кроме того, пророчество и молитвы начинают исполняться тогда, когда мы начинаем воплощать в жизнь то, о чем нам пророчествовали или за что мы молились. Ибо вера приносит пользу тогда, когда мы что-то делаем. Книга Левитов, 19 глава, 23-25 стих. «Когда придете в землю, которую Господь Бог даст вам, и посадите какое-либо плодовое дерево, то плоды его почитайте за необрезанные. 3 года должно почитать их за необрезанные, не должно есть их. А в 4-й год все плоды его должны быть посвящены для празднеств Господних. В 5-й же год вы можете есть плоды его и собирать все произведения его. Я Господь Бог ваш». Здесь идет речь о том, что недостаточно просто войти в землю обетованную. Нужно принести плод, работать, возделывать землю, и тогда Бог благословит нас. Многие люди молятся о своих нуждах, проблемах, но большинство из молитв, к сожалению, останутся без ответа. По одной простой причине. Мы не подтверждаем их соответствующими действиями. Молитва без действий бесплодна. Исход 14 глава 15 стих говорит: «И сказал Господь Моисею: что ты вопиешь ко мне? Скажи сынам Израилевым, чтобы они шли». Зачастую лень вынуждает нас искать легких путей. Но приносит благословение и плоды в жизнь только то, что достигается усилием. Все, что дается с легкостью, поверхностно. Каждый из нас должен научиться трудиться изо всех сил, чтобы плоды наши были долговечны и принесли весомый результат. Притча 28:19. «Кто возделывает землю свою, тот будет насыщаться хлебом, а кто подражает праздным, тот насытится нищетою». Друзья мои, перестаньте ожидать результатов бездействия. Это мышление паразитов и иждивенцев. Даже когда нас благословляют, следует всегда отвечать взаимной благодарностью через служение, проявление заботы, внимания, а не обходиться сухим спасибо. Только лень побуждает брать, не давая взамен. Некоторые из нас живут только мечтами о благословениях, надеясь, что Господь откроет небеса, и дела наладятся сами собой. Пока мы мечтаем, пророчествуем и верим, кто-то другой идет, делает и получает результат. Перестаньте только мечтать, а начните творить, и тогда высвободится Божья сила и благодать для достижения результатов. Бог почитает и благословляет людей действия намного больше их ожиданий. Итак, золотые истины, которыми следует руководствоваться в жизни. Первая истина. Царство Божье – это место для людей, которые хотят активно и плодотворно трудиться на Его благо. Вторая истина. Лень – наш враг номер 1, которая вынуждает нас искать легких путей, но приносит благословение и плоды в жизнь только то, что достигается с усилием. Истина третья. Бог и люди будут судить не по тем откровениям, пророчествам или планам, которые вы имеете, а по конкретным вашим действиям и плодам. Четвертая истина. Перестаньте только мечтать, а начните творить. Истина пятая. Одно действие лучше 10 тысяч намерений. Для более глубокого изучения этой темы рекомендую прочитать следующие книги: «Победи свою лень», «Лидер в действии», «Спасен, что дальше», «Осуществи свое призвание»,
Время мечтать и время осуществлять свои мечты. Кто ты в истории? Гражданская позиция. Автор всех этих книг – пастор Сандей Аделаджа. Их можно приобрести на книжных раскладках. Да благословит вас Господь. Итак, как называется сегодняшняя проповедь? Неубедительно. Бездействие. Даже если вы будете молиться, результата не будет. Еще раз. Даже если вы будете молиться, что? Бездействие. Что вы получите? Ничего. Бездействие. Бесполезно надеяться. Еще по-другому скажу. Бездействие. Даже если вы будете верить, ничего все равно не будет. Следовательно, действовать, верить стоит только когда вы не слышите. Верить в Бога, вера как образ жизни стоит и плодоносна только когда мы что? Действуем, что-то делаем. Не надейтесь получить результата без действия. Получается, что надежда бесполезна, если нет чего? Действия. Не надейтесь на результат без действия также обозначает, что несмотря на то, насколько сильна молитва, молитва – это мощь. Но эта истина также открывает нам, что молиться просто, без соответствующих действий, оно что? Не слышу. Бесполезно. Без результата. Теперь, если честно, кто из вас присутствующих скажет, что на самом деле он или она в чем-то или где-то в его жизни пока только что и молится. Честно, перед Богом. Теперь начните от что-то делать. Придумайте, найдите что угодно. Разбейте, слушайте сюда внимательно. Разбейте, может быть, допустим, вы скажете, ну, пастор, как я могу начинать действовать, когда то, о чем я молюсь, еще даже не видно, перспектива. Это еще впереди, это еще через 10 лет будет, или через 20 лет, я еще не знаю, как его делать. Что делать, даже не знаю. А я вам скажу, что делать. Вы можете, помимо молитвы, начинать учиться в этом плане, в этом направлении. Вы можете начинать, разбейте эту мечту вашу огромную, мелким детали. И начните заниматься самым мелким уже сейчас. Потому что то, что мы будем иметь через 10 лет, должно быть посеяно действиями сегодня. Поймите мне, мои братья, если сегодня не будет действия, значит, ожидаемое через 10 лет не будет. Через 10 лет не будет ничего. Ничего вас там не будет ждать. Если сегодня не будет от какое-то действие. Мы сеем. Только тот, кто сеет, может надеяться на результат. Вы ничего не будете сеять своими действиями, делами сейчас, не ждите никакой результат через 10 лет. Итак, разбейте эти все ваши мечтания, какие-то маленькие детали. Начните браться за самыми доступными, за самыми возможными уже сейчас. И тогда у вас будет что-то через какое-то время. Но просто сухо, просто ждать и надеяться, что что-то вдруг откуда-то появится, и тогда вы начнете что-то делать. Случай какой-то повернется. Случай подворачивается только готовым. Случай подворачивается только тем, которые заняты делом. Если вы не заняты делом, бесполезно молиться. Если вы не заняты делом, бесполезно надеяться. Если вы не заняты делом, бесполезно даже верить.
Вера без дел, что? Мертва. Значит, его не было. Вера, которая не сопровождается делом, ее нет. Она мертва. Ее нет. Нет ее. Молитва, которая без дел, ее не было. Вы не молились. Нет. Без дел. Мертва. Итак, ничего не делать, это значит рассчитаться на ничего. Ничего не делать, это значит рассчитываться не на что завтра. Ничего не делать сегодня, значит ничего, это значит рассчитываться, чтобы ничего не получить на будущее. Действия, дела конкретные, целенаправленные, они гарантируют результат через какое-то время. Итак, одна истина, на которую вы должны обратить внимание, это то, что ничего не делать вообще-то, как бы это неприятно не звучило, это лень. Лень есть и присуща в каждом из нас. Даже пасторе Sunday. Плоть не хочет трудиться. Плоть не хочет вставать с утра. Плоть не хочет молиться. Плоть не хочет поститься. Плоть не хочет делать тяжелые работы. Плоть не хочет быть долго терпеливым. Долго мучиться, делая что-то, ожидая результата. Плоть любит все за шару. Все иметь и ничего не делать. Жизнь, извините, Советского Союза была построена на халява. Жизнь на шару. 1-2 специалисты, главные специалисты завода, а все остальные только ходят на работу. Хожу на работу. Иду на работу и все. Мы выпускаем выпускников университета тысячами, десятками тысячами. Но из этих выпускников ни один из них не знает, что делать, когда он попадет на место работы. На что он надеется? Тот же там будет, тот покажет. Не важно, как учиться, не важно, как выучил. Я приду туда, тот же будет делать, а я самое главное побить 8 часов. Посидеть 8 часов. Походить. Но я вам скажу, при капитализме, который мы уже вошли, такой фокус уже не идет. Вы заметили, сколько раз повышают сейчас тарифы? 3,5 раза. Кто-то говорит, что это Черновецкий виноват. Я вам говорил уже давно. Если вы члены церкви, вы не имеете права это говорить. Почему? Никто не виноват. Это система. Это еще не вечер. Я вам говорю, чтобы вы знали заранее. Еще что? Еще не слышу. Еще не вечер. Вы знаете сколько? Потому что люди, которые не следуют за новости, они думают, что это Черновецкий, это повесил. Не Черновецкий. Это повесил правительство. Причем правительство рекомендует 10 раз повесить. При этом снять субсидии. Кто в курсе? Снять субсидии. Но вместо 10 раз Черновецкий нашел путь, чтобы сделать это 3,5 раза и сделать не 10 раз, а делать его 3,5 раза и еще сохранить субсидии. Но его ошибка в том, что он побежал раньше все сделать это. Он первый начал это исполнять. И это проблема. И я с ним разговаривал вчера. Он будет сегодня на второе служение. Он говорит, пастор, уже сейчас есть проблема. Мусор не будет выноситься. Не будет электричество в некоторых домах. Уже есть проблема. Надо что-то делать, потому что электричество все равно будет повышаться в мире. Это не только в Украине, по всему миру вообще. Я был свидетелем разговора мужа и жены, мой помощников. Они разговаривали между собой. Жена говорит, мы начали возмущаться, когда услышали, что повесили. А потом муж, он говорит, а потом я услышала то, что мой муж, как он отреагировал. А он отреагировал так, если повышаю 3 раза,
i dają subsidi tylko pensionerom, a ja еще не пенсионер. Значит, я на субсидии не гожусь. Значит, это вызов для меня еще 3 раза больше поработать, усилить свою результативность. Я говорю, и эта жена говорит, ну молодец. Вместо того, чтобы начинать огорчаться, в депрессии падать, и говорит, и ругаться на свете. Он говорит, ну посмотри, какой ты умный у меня, ты глава, да? Теперь я тебя признаю за главой семьи. Она вот так говорит, теперь я тебя признаю, что ты действительно глава семьи. Посмотри, с каким выводом, откуда вышел, что именно надо наоборот бросать вызов себе еще 3 раза больше, стать результативным и зарабатывать. Он говорит, ну ты даешь, ну ты у меня муж, я горжусь с тобой, говорит. Но, короче, я думал, что вот реакция этого мужа намного лучше, чем загнать себя в депрессию. А я вам еще говорю, что это еще ничто не вещи. Будет еще больше намного. Поэтому выход какой же тогда? Выход. Слушайте пастора. Выход. Начните действовать. Из-за этого, я это все уже предвидел. Я начал здесь по четвергам читать проповеди только на то, как выжить, как построить будущее, как создать, как преуспевать в жизни, как иметь процветание, как действительно состояться. Я специально по четвергам эту проповедь читаю. По воскресенье другие темы, но по четвергам об этом. Чтобы потом вы не сказали, что Бог вас не предупредил. Чтобы вы потом не сказали, а я же в это время ходил в церковь и молился. Молился, это дает тебе благодать. Молиться, это открывает дверь. Но молиться, оно приносит самую большую эффективность, когда вы начинаете действовать. Бог, написано, Он желает дать нам больше, чем мы можем думать, помышлять или делать. Правильно? Слушайте, Бог сделает больше для вас, чем вы можете делать. Теперь слушайте, церковь, что это обозначает? Это обозначает, что пока это ваша сила делать, Бог не будет это делать за вас. Бог будет делать только больше, чем то, что вы можете размышлять, думать или делать. Если это не больше, чем вы можете сами делать, ваша молитва это не сделает. И Бог это не станет делать, пока это не будет больше, чем ваши возможности. Вот молитва как раз, она позволяет Богу вступить на наше место и начинает делать для нас то, что там, где наша сила ограничивается, там, где наша сила уже все не может, а Бог начинает делать больше, чем мы могли думать или делать или помышлять. Поэтому мы и молимся, поэтому мы и постимся, поэтому мы и верим. Вера и молитва приносит Бога в действие, чтобы тогда, когда мы выходим из наших сил, когда мы расходим наши возможности, когда мы уже пришли в своих пределах, мы можем рассчитаться на то, что мы знаем Бога. Мы можем рассчитываться на Бога, рассчитываться на молитву и говорить, теперь-то я знаю, что я смогу делать. Поэтому написано, что я все могу в укрепляющем меня Иисусе Христе. Почему я все могу? Я знаю, что даже если заканчивается моя сила, даже там, где я вижу, что все, я уже не смогу. Потому-то я и верующий. На то-то я и молюсь. На то-то я и верю. Потому что теперь, когда мои силы заканчиваются, теперь же моя сила веры начинает действовать. И начинает отодвинуть эти границы дальше. Тогда моя сила молитвы начинает приходить. То есть Бог придет действовать на вашу сторону. Бог придет помочь, на помощь вам. Бог придет начинать творить чудеса для вас. Только после того, как вы уже израсходовали ваши силы и ресурсы. После того, как вы уже на самом деле осуществили, сделали максимум со своей стороны, тогда Он начинает приходить. Вот на что молитва. Молитва и вера, чтобы делать больше, чем вы способны делать. Молитва и вера, чтобы дать больше, чем вы могли бы делать самим. Вы понимаете меня, да? Но если бы ничего не делали до того,
Bog ni всиле, Бог не будет тебя за тебя делать. У него нет рук, кроме твоих рук. У него нет ног, кроме твоих ног. У него нет глаз, у Бога нет плоти. Поэтому надо, чтобы ты делал. И поэтому, когда Бог начинает, ты начинаешь молиться, Он начинает тебе давать силы, подкрепление, но благодать, чтобы ты мог делать намного больше. Но это ты будешь делать опять же. Ничего не делать, значит, ничего не ожидать получить. Результата не будет без конкретных дел. Итак, что нас останавливает? Какая самая главная причина лени? Почему мы ленимся? Почему мы порой не хотим что-то начинать, особенно что-то новое делать? Вы знаете, это потому что у нас существуют какие-то тайные, секретные свои страхи. Переживаем, а вдруг не получится? А вдруг неправильно пойму? А вдруг я оставлю это место, мое безопасность, уютное место, теплое место, а там холодно на улице, а там жарко. А если я потеряю это, тогда я окажусь у разбитой тарелки. А я не хочу остаться у разбитой тарелки. А если там пробовать, я же еще, это же неизвестность. Мы боимся неизвестности. Мы боимся неповеданного территорию, неизведанного территорию. Мы боимся что-то начинать. Страх. Вы знаете, страх это один из самых, первых инстинктов человека. Самых основных инстинктов человеческих. Страх. Это нормально, что есть страхи. Но страхи нужно побеждать. Если не побеждать страхи, значит, мы все можем лечь и нас могут похоронить заживо. Если не побеждать страхи, значит, не есть нам не надо будет, потому что вдруг яд в еде. Значит, даже вставать с постели нельзя будет, вдруг земля под нами провалится. Страх, значит, не выйти с улицы нужно, вдруг автобус попадет в аварию. Страх, значит, не летит в самолете нельзя, вдруг разбьется. Страх, надо побеждать страх. Жизнь построена и настроена на то, чтобы побеждать страхи. Поэтому мы просыпаемся, чтобы побеждать те страхи, которые ждут нас в этот день. Страхи неуверенности. Поэтому давайте я вам скажу, как лучше побеждать страхи. Самый главный рецепт на то, чтобы побеждать страхи, это действовать. Это действовать. Если вы начнете действовать, вы тут же обнаружите, что то, чего вы боялись вчера, теперь у вас уже получается. Помните, во время Союза инженеры потеряли работу, да? Другие, половина страны потеряла работу. Я знаю одного человека, таким образом женщина потеряла работу. Она учила математику. Она была учителем математики в школе или в университете, преподавателем. И тут без работы, потому что деньги, которые ей платили, 200 гривны эти, они не хватали ни на что, ни на то, чтобы квартиру содержать, ни на то, чтобы себя содержать, ни на то, чтобы детей тем более еще содержать. И она рискнула оставить преподавательская работа. Зато дала ей какой-то престиж, это должность, это доцент, математики, факультет, такие фразы без... Что толку с этих фраз, когда ты в голоде живешь? Что толку с этих престиж, с этих должность, положение, когда себя кормить не можешь? Что толку? Короче, поэтому она решила рискнуть и победить свой страх. Вы знаете, что она пошла? Она решила идти переучиваться, переквалификацию. И она пошла учиться на бухгалтера. И на сегодняшний день она так хорошо, курсы, всего лишь курсы, полгода или 2 года там. И она стала бухгалтером один из ведущих, самых крупных фирм этой нашей экономики. Потому что она решила что-то делать. Она победила свой страх. Заметьте себе,
Кому пришлось по меня специальность после распада Союза? Кому пришлось переквалифицироваться? Вот кто из вас теперь скажет, благодаря этим переквалификации у вас что-то вы выжили? Кто не захотел, так и сейчас мучается. Кто живет в нищете, не бессмысленной нищете. Потому что не захотели победить свой страх, не захотели изменяться. А изменение – это постоянное требование к жизни. Еще раз скажу. Изменение – это постоянное что? Требование к чему? К жизни. Если жизнь состоится, если жизнь должна состояться, если жизнь должна быть удачной, если жизнь должна состояться как жизнь, нужно постоянно изменяться, меняться. Если не меняться, вы перестали жить. Изменение, меняться – это требование к жизни. Требование жизни самой. Сама жизнь требует перемены, постоянные перемены. Не способны изменяться, не способны постоянно расти, изменяться, то вы не способны жить. И вы знаете, большинство людей, которые живут в наше время, не способны жить. У них нет способности к жизни. Потому что не хотят побеждать свой страх. Итак, какой я сказал самый главный способ победить страх? Не слышу вас. Действовать. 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 Это самый быстрый, это самый лучший способ победить свой страх. Если вы боитесь переквалифицироваться, значит, как раз начните действовать в этом направлении. Начните переквалифицироваться. Начните как раз учиться. Если вы боитесь заниматься бизнесом, как раз начните учиться на то, чтобы заниматься бизнесом. Если вы боитесь поставить свою квартиру, чтобы идти на миссию, как раз это значит, вам надо оставить вашу квартиру и идти на миссию. Если вы боитесь, детей ваших отпускать из дома, как раз надо отпускать из дома с молитвой. И то есть то, чего вы боитесь, чтобы его победить, надо начинать действовать в этом направлении. Противодействовать вашему страху. Противодействуйте вашему страху, и у вас победы и плоды будут больше, чем вы себе могли представить. Но какая еще истину вам надо подчеркнуть? Страдания, боли и неудобств от беспределия, от безделия намного больше, чем клопот действий. Клопот, заботы, боли, страдания от бездействия намного больше, чем если бы вы пошли действовали бы. Серьезно? Допустим, я однажды ходил к врачу на обследование. И мне говорят, вы занимаетесь спортом? Я говорю, занимался раньше, теперь нет. Говорят, надо заниматься. Я говорю, почему? Потому что если вы не будете заниматься, у вас сердце сядет. Надо заниматься, чтобы вообще жить. Надо заниматься активной деятельностью. Надо активный образ жизни, это еще здоровье прибавляет. Активный образ жизни – это благодать, это благословение. Работать, оно приносит намного больше пользу, чем быть бездельником. Лень убивает, а действие вылечивает. Итак, больше хлопот, больше боли, больше мучения и страдания от того, что вы мало работаете, мало мучитесь, мало мотаетесь туда-сюда, мало действуете, больше от этого страданий и болезней, и чего что хотите, чем если бы вы пошли что-то начали делать. Но, а также намного больше благословения в том, чтобы выйти из своих каких-то уютных уголков и начинать что-то делать,
Wy получаете больше благословения и радость. Представьте себе, какая радость увидеть плод своего труда, плода своего труда. Какая радость увидеть результаты, то, что вы начали делать, что оно дает такие результаты. Это больше намного радости от того, что вы что-то пошли делать, чем от того, что вы прожили год целый и нечего показать за него. Вы прожили 10 лет и нечего показывать. Вы прожили сколько и нечего показывать. Но если бы вы действовали, каждый день бы добавилось вашему успеху. Это точно как дети. Посмотрите на ваших детей. Вы думаете, ему уже 15 лет, ему уже 10 лет. Как? Когда? А потому что ребенок, видите, время показывает вам разницу. Если бы вы его не родили, никого вообще бы не было бы. Но потому что вы это делали, видите, результат. Вот так как растет ребенок, так и все растет в нашей жизни. Так будет расти и финансы, так будут расти и работы, и плоды, и результаты, и все. Действие производит все отличие. Разница все в действии. Разница в чем? Действие. Итак, действие уничтожает страх неизвестности. Действие уничтожает страх бездействия. Но бездействие и лень приносит больше неприятностей, нежели само действие. Если мы верующие, и если мы во что-то верим, надо подтвердить этой верой тем, что мы идем в этом направлении, чего мы верим, и начинаем его осуществлять. Если мы верим, мы будем осуществлять. Если мы не осуществляем, значит мы и не верили. Кто-то говорит, а мне было пророчество, что я буду политиком. Если вы верили в это пророчество, вы начнете действовать. Вы не начали действовать до сих пор, значит вы и не верили в это. А я верю, что у меня будет тысячная церковь. Вы начали церковь вообще? Поехали миссионером? Не, еще нет. Вот. Вы не начали действовать, значит вы вообще в это не поверили. А я поверил, а я знал, что я буду процветающим человеком. У меня все будет хорошо в жизни. У меня все будет. Молодец. А вы начали что-то делать еще? Нет еще нет. Вы никогда не будет еще. А завтра никогда не приходит. Завтра никогда не будет. Начните что-то делать сейчас. Если вы не начали что-то делать, значит вы вообще в это не верили. Вы не верили в то, что вы говорили. То, что вы заявляли, то, что вы говорили, это для самоутешения. Вы сами массажируете себя, это массаж. А я буду то, я получу пророчество, я верю в Бога. Это вы себя гладитесь. Если вы, поймите, друзья, если вы не начали это осуществлять, вы в это и не верили. Если вы это не делаете, вы себя только дурите. Серьезно. Потому что вера есть осуществление. Если вы не начали осуществлять, значит вы вообще не верили. Вера есть что? Осуществление. Верили, мы поверили, потому говорим. Мы поверили, потому пошли. Мы поверили, потому двинулись. Мы поверили, потому начали делать что-то. Мы поверили, потому пошли. Мы поверили, потому стали. Мы поверили, потому сдвинулись. Мы поверили, потому сделали то и другое. Не делали ничего. А я верю в душе. А я знаю, что будет. Я почувствую, когда будет. Не почувствуешь. А я почувствую, когда надо начинать. Не почувствуешь еще. Сейчас надо начинать. А чего? Еще нет возможности. Придумай возможности. Придумай возможности. Если вы это не делаете, вы не делаете ничего в этом направлении, значит вы не верили ничего. По одной простой причине. Я говорю, а я пока планы разрабатываю. А я пока думаю, сколько ко мне ходят людей. И они говорят, а я пока думаю, как это делать. Я пока думаю. Не думай, учись. Не думай, исследуй. Не думай, иди на консультацию, посоветуйся с кем-то. А я
Жду, чтобы, условия это самое создавали. А я жду, чтобы... Слушай, а я планирую. Друзья, смотрите на меня. Планы, настолько хорошо планы, безусловно. Но слушайте сюда. Одно намерение, одно действие, лучше 10 тысяч намерений. Вот планы, мечтания, молитва, веру, пророчество, я веру, жду, планирую, думаю. Это все намерение, шипуха. Одно действие, одно всего лишь, даже одно. Не надо 2 действия, не надо даже 10. Одно действие лучше 10 тысяч намерений. А вы сказали, а как действовать, если не знать? Вот как действовать, чтобы знать, надо действовать. Надо учиться. А учиться это тоже действие. А уже проучился, теперь сделай следующее действие. Начни поступать, потому что ты научился. Ты уже начал действовать. Начни перейди на другой уровень действия. Одно дело. Действие лучше чего? 10 тысяч намерений. Каждый день я это вижу. Вот у меня другая проблема. Мне нужно, чтобы кто-то был с этой стороны, и кто-то был с этой стороны, чтобы меня удерживать постоянно. Я настолько усвоил этот урок, что все, я отрываюсь. Я должен. Если кто-то приходит мне в голову, я делаю. Потому что мешать или проклятие или слово я ищу. Нашего времени, это в том, что все мы хотим делать бич нашего времени, это в том, что мы много получаем откровенной идеи от Бога, но никогда не доходим до них. Мы много чего хотим делать, вот 90% людей, которые на свете, Бог говорит им, идеи приходят, но они остались в нищете и в ничтожестве, именно из-за того, что никогда у них идеи есть, Бог говорит, идеи есть, все есть, оружие, намерение. Но не получается у них довести от намерения до дела. Разница или расстояние между намерением их и дела их, это как 200 миль, 200 километров. Из-за этого все никто никогда... Потому что если ты не двинешься вовремя, очередь людей ждут, чтобы прыгнуть, чтобы занять это место. Поэтому они никогда, даже когда они уже готовы действовать, уже нету смысла, уже потеряли возможности. Поэтому одно из самых главных качеств, которые вы когда-нибудь сможете приобрести и воспитывать в себе, это воспитывать в себе качество и способность сократить расстояние между желанием что-то делать и действительным исполнением. Сократите это. Вот, я уже однажды проповедовал об этом. Что такое порядочность? Порядочность человека измеряется так. Насколько у него получается быть верным самому себе, тем словам, которые он сам себе дает. Вы знаете, что это значит тем словам, которые он сам себе дает? Имеется в виду, что когда к вам приходит что-то в голову, вы сам себе говорите, а я сделаю. Но потому что именно сам себе не контролируется. Если вы кому-то вы даете слово, можно всегда делать, потому что, чтобы не выглядеть плохо перед пастором или перед кем-то. Но когда ты сам себе говоришь что ты сделаешь, никто не контролирует. Ты сам только это знаешь. Вот насколько тебе удастся сократить расстояние между этих обещаний, которые ты сам себе даешь, и насколько тебе удается самому быть настолько верный, и насколько исполнительным, чтобы исполнить все эти обещания, которые ты сам себе дал. Это порядочность твоя. Это измеряет свои уровни порядочности. Если ты говоришь, я позвоню этому человеку. Никто же не знает, никто не помнит. Я же никому не сказал. Значит, твоя порядочность на нулевом уровне. Но никто из нас не имеет порядочность на 100%. Потому что все эти слова и обещания, которые мы самим себе даем, мы зачастую даже некоторые из них не исполняем вообще, даже не помним.
Nasze paradoxno все плохая. Но чтобы увеличить уровень своей paradoxности, прими решение внутри себя, что все эти слова, даже которые я даю самому себе, даже мои мысли, которые я только задумал об этом, я хочу укоротить расстояние между желанием и действием максимально ближе к себе. Если я сказал, я должен его сделать. Это то, что Иисус сказал. Пускай ваше да будет да, ваше не будет. В этом определяется уровень порядочности человека. Насколько у вас получается так, сказать, намерить, думать, получить идею и довести до конца. Вот насколько вы будете таким человеком, который планирует что-то, который его делает, потому что идей много, намерений много, но одно действие лучше 10 тысяч намерений. Вы можете иметь миллион намерений каждый день. Повесьте ваши уровни эффективности внутри себя самого. Повесьте уровни вашей обязательности. Повесьте уровни вашей исполнительности. Чтобы сказать, не, я это сделал, я должен это сделать. Если я это задумал, я должен делать. Может быть, на 100%, но хотя бы на 50%. А то и на 100%. Одно действие лучше чего? Не слышу. Не слышу. Мы иногда молимся, что Господи, открой мне эту возможность, открой мне эту дверь, а Бог не открой. Почему? Он тебе 1000 уже намерений идей дал, ты его не исполнил. Новые идей не будет. Ты говоришь, Господи, у меня нет уже идей новые. Почему у меня нет идей? Мысли не приходят никаких. А он тебе больше не будет давать. Сначала будь хорошим исполнителем, будь хорошим слугой в этой идее старой, которую он тебе давал. Исполни это, принести в действие сначала. В исполнении, а то он тебе начнет давать другие идеи. Если вы не воспользовались до конца, масса идей и мыслей, которые у вас есть, подумайте, сделайте себе список. Сколько идей за всю жизнь уже к вам приходило? И сколько из них стало действительностью? Давайте не будем обманывать себя. Давайте не будем дурить себя. Давайте не будем лелеять себя. Давайте станем человеком действий. И человеком надежным. Потому что если мы не будем человеком действий, таким образом, Бог на нас не может полагаться. Он не сможет полагаться на нас. То не верим чужом, то не может быть верим своем. Бог не даст никому свое, если он не будет верным чужом. Если человек не будет верным малом, Бог ему не даст свое. И не даст ему больше. То есть выхода. Нельзя нам укрыться и жить посредственную жизнь и думать, что мы станем великим. Не станем. Чтобы стать великим в этой жизни, нужно быть жестким в себе, дисциплинированным. Только тяжелая работа приносит великое возвышение. Не может быть легкая работа и великая награда. Не может быть. Великая награда только пойдет за жесткий труд. Это как у меня ребенок, Фарес. Он лучший студент в его школе, его класса, с первого класса, каждый год он всегда лучший студент. И он постоянно жалуется дома. Но папа, это слишком тяжело, я не буду делать. Мама, я не буду делать. Плачет, это слишком тяжело, я не буду делать чего. Я ему постоянно говорю, иди сюда. Каждый раз, когда он так не хочет что-то делать, я говорю ему, напомни мне, какую мудрость я тебе учил. Он говорит, когда тяжело, именно так надо делать. Я говорю, да, я так делаю. Делай только самое тяжелое. Легкое, само собой делай. Это не тяжело. Вот то, что тяжелое, то, что нелегко дается, это твой. Это то, на что надо как раз концентрироваться. Потому что если ты сможешь постоянно решать трудные задачи, тяжелые задачи, значит, ты будешь во все золото своей жизни. Это то, что я ему сбиваю голову. И он слышит, он говорит, я знаю, папа. Вот. То есть, делай всегда то, что тебе не хочется делать, то, что неудобно делать. И вы, родители, когда вы скрываете ваши детей от трудностей, от тяжелых трудов, вы не воспитываете их, вы их уничтожаете. Они станут неспособными к жизни, когда они с ней столкнутся.
Но чтобы быть способны справиться с жизнью, надо научиться справляться с трудными делами. Итак, молиться, надеяться на Бога, верить, не значит не действовать. Наоборот, молиться и вера, молитва и вера начинают активизироваться и приносит исполнение только когда мы действуем. Как я уже сказал в этом учении, которое я вам дал, большинство молитв никогда не будут отвечены. Никогда. То есть вы заметите, что очень много молитв вы уже совершили, и половину из них даже не отвечены. Почему? Потому что нет соответствующих действий. А такие, как я могу просто прийти на 5 минут сказать, Господь, сделай то, и тут же Бог делает. А вы уже молились за это 2-6, может быть, даже постили уже молились годами. И ничего не получается. И пастор делает, потому что пастор человек действует. Богу легче давать благодать на его молитву. Он 2 минуты только молится. То тогда иногда я молюсь коротко. Говорю, пастор, почему так коротко? Надо дольше. Не надо дольше. Потому что я постоянно движение. Бог посчитает мою молитву, чем твои 2-часовые, которые никакой результат не приносят. Потому что ты сам ничего не делаешь. Ты не живешь так. Проблема. У кого-то плечо болит в зале, Господь исцеляет вас. У кого-то язва желудка, также будьте исцелены. Хорошо, пойдем туда. Надеюсь на это. Братья и сестры, давайте я вам еще что-то скажу. Это истина. Наше общество все построено на легких пути. Мы все надеемся на легкий путь. Халява. Мы все надеемся на это. Честно, где-то внутри, чтобы я сталкиваюсь в это. Они надеются на то, что пастор не перепроверит. Начальник не будет проверять. Но я уже сделал. Как-нибудь сделал. Ну, лишь бы как-нибудь галушку. Вся страна такая. Это бич страны. Но мы с вами не должны быть таковы. Идите, научитесь выполнять тяжелый труд. Тяжелые работы. Потому что вот такие легкий труд ничего не разрушает человека, его достоинство, чем халява, чем легкий труд, чем надежда на легкие пути. Уничтожает человека изнутри, потому что он знает, что он не такой. Он знает, что он не выдает до конца, он не вылаживает. Если вы не выложились, если вы не вложитесь в дела, это у самого ничего человека больше не разрушает, чем вот надеяться на легкий путь, на результат бездействия. Это такое влияние, смерть внутри. Смердит внутри, когда человек живет такую образ жизни. Давайте будем делать все как для Господа. Все как для Господа. Даже если никто не видит, даже если не будет вознаграждения за это, все равно будем делать как для Господа. Вот тогда Господь, видящий тайное, начинает давать открыто. Лень имеет только один выход. Лень имеет только один результат. Нищета. Всякая лень приводит только к одному исходу. Нищете. Друзья мои, моя просьба одна только к вам. Давайте я стану, посмотрите на меня сюда. Вот я стану на колени. Перестаньте, это вам, стою на колени перед вами, чтобы донести эту истину. Перестаньте, друзья, надеяться что-то получить за ничего, за блату. Перестаньте по жизни надеяться, что кто-то благословит. Я надеюсь, кто-то мне принесет благословение. Но я все равно молюсь, я надеюсь, что кто-то благословит. Жизнь такая, рассчитываться на что-то, прожиться и пробраться по жизни без ничего, без оплаты. Она рабство воспитывает внутри. Рабство. Вы теряете ценность. Пол нашей церкви только на это и надеется. Кто-то благословит. Я знаю, кто-то благословит. Все равно кто-то благословит. Может быть, не кто-то, но Бог благословит. Бог благословит. Бог благословит. Вот это есть
именно халявая жизнь. Жизнь, чтобы что-то иметь, при этом самого ничего не затрачивая за это. Какая причина? Вот спроси у девушек. Какая причина проституции, да, в нашей стране? Хотя все иметь, при этом ничего не делать. Почему причина коррупции в нашем правительстве? Хотя все иметь, ничего не делать. Поэтому я стал на колени только что и умоляю вас, откажитесь от такой образ жизни. Образ жизни, который хочет все иметь, и при этом ничего не прикладывает. Кто-то мне что-то даст. Добрый президент будет когда-нибудь. Добрый царь. Это жизнь загнивающая. Загнивающая. Она гниется в себе. Откажитесь от такого образа жизни. Лучше большего делать. Лучше прилагать Божьи усилия, тратиться и ничего даже не просить взамен, чем получить больше, чем вы затратили. Надеяться получить. Что-то делать, по-быстрому, что-то там покрыли, накрыли, а потом требовать большего. Как вся наша жизнь. Это обман, это нечестно. Это непорядочно. Говорит, вы уже сделали эту работу. Ну, как можно побыстрее, прошли, покрыли все, сделали. Наверху сделали все хорошо. Да, сделали. Да, теперь платите. Не живите такую жизнь, чтобы получить что-то за ничего. Это недостойно. Это вы издеваетесь над самим собой. Потому что, когда вы не затрачиваете все ваши силы и энергии, вы никогда не обнаружите, какие резервы у вас там есть. И если вы не будете копать подальше, поглубже, вы никогда не приобретете колодец. До воды никогда не докопаетесь. А жилы есть в каждой работе. Жилы есть. До жил никогда не докопаешься. Потому что не так копаешь, чтобы конкретно и специально никогда не докопаться. Чтобы тебе только и платили какие-то издевательские копейки. Откажитесь от жизни, то, что уже что-то получить, за ничего. Дешевая она жизнь. Издевательская она жизнь. Я был в Англии. Один мой друг принял вот как раз нашу сестру Лену здесь дома, домой к себе жить. А я думал, что это они. Я так начинал благодарить их, что им. Спасибо вам большое за то, что вы приняли члена моей церкви к себе домой. Он говорит, слушай, это не мы что-то даем. А я думал, что если человек живет у вас дома бесплатно, это же, значит, надо благодарить. В Англии это дорого, в Лондоне. Он говорит, слушай, она такое нам дает, она так трудится. Приводит наш дом в порядок, как никогда не было, когда мы жили сами по себе. Заботится о наших детях, как мы сами не способны вообще заботиться о них. Она говорит, таких я могу тысячу всех своих членов, все тысячи членов твоих в Украине принять таким образом. Что эта девушка научилась? Она научилась, что ничего не получить, даже если это благословение. Даже если тебе сказали, что ничего не надо. Все равно, как порядочный человек. Все равно дай что-то взамен. Так, чтобы те, которые тебе дали, пожить. Чтобы они еще у тебя почувствовали себя в долгу. Теперь они не позволят ей ни за что идти куда-то другое пожить. Ни за что. Они даже мне такое сказали, что за всю нашу жизнь мы таких людей не видели. Так и сказали. Мы таких людей не видели. Разве это не здорово? Это комплимент церкви. Чему? Какой принцип тут? Какой принцип тут? Не живите, не надейтесь получить что-то за ничего. Не живите такой образ жизни, что люди вас благословляют. Это же благословение. Спасибо, я буду молиться за тебя. Это ерунда. Если что-то тебе дает, даже копейку, даже конфетку, запомни это. И найди твой способ, чтобы дать ей банану. Может, через какое-то время, или через что-то,
Если кто-то тебе дает хорошее слово, комплимент, и ты знаешь, что там не нужно было. Хорошее такое слово. Найди время, чтобы прийти к нему домой, поубраться у него, или поухаживать за ним, или принеси конфет ему однажды. Не живите такую жизнь, праздную, когда мы просто говорим, это не благословение, это Бог благословил. Не живите жизнь, получая все и ничего никогда не дает. Больше все равно благословение в даянии. Блаженные давать, нежели получить. Поэтому не позвольте, не поставьте, не превратите свою жизнь в туалет. Потому что это туалет, единственное место, куда только идут, ложат, и он ничего не дает обратно. Это единственное, что ничего не дает обратно. Туалет. Туалет только и получает. Сколько бы ты не давал, не хватает. Сколько давай, приходи, сколько бы ты не давал туалет, не хватает. Не преврати твою жизнь в этот общественный туалет. Будь даятелем. Стань даятелем. Поэтому пускай не говори, это же благословение, это Бог. Это потому что они все уже заметили, что ты давно этим туалетом и служишь. Поэтому Бог тебя благословляет. Если тебя кто-то благословляет чем-то, посчитай, как за подсказку Божию тебе, что тебе нужно тоже кому-то благословить. Пусть люди не перегонят тебе то, что они тебе больше дают, чем ты отдаешь. Ты лучше наоборот, чтобы никто тебя никогда не перегонял. Ты больше давай все равно. Больше давать каждый раз. Почему? Потому что вот это действие, вот это дела, оно больше тебя будет давать, чем ты мог себе подумать или вообще можешь помечтать. Итак, не старайтесь ничего получить, что-то получить за ничего. Знаете, как на работе, да? В ЖЭКе, кто работает, или где-то, мы хотим все получить, потому что мы есть. Подписываем бумаги и так далее. А потом такие кризисы приходят в жизни. Что ужас. Итак, друзья мои, некоторые так и будут всю жизнь мечтать о том, я тем буду, я кем-то буду, я вот знаю, что Бог сказал, а я вот верю, что я буду, а я вот в это верю, а я верю, что Бог не даст, а я молюсь. Большинство людей так и будут проводить свою жизнь. Я в это верю, я молюсь, я верю, я то, я буду. Пока вы мечтаете, весь мир уже прошел мимо. Пока вы будете мечтать, молиться, кто-то идет, делает. И все, о чем ты мечтаешь, как раз это получает. А потом ты будешь еще к ним идти и попрощаешь. Пусть ваша жизнь не будет такая. Преклоните вашу голову, будем молиться. Если у кого-то из вас есть яркое свидетельство, подтверждающее то, что я говорил, 2-3 человека, отберите мне вас, пастора, самые сильные. В этом плане, в этом свидетельстве есть, бегом сюда ко мне на сцену. Давайте преклоним нашу голову, будем молиться. Кто видит свою слабость в том, что мы говорили сегодня, давайте будем молиться. Закройте глаза и начните просить прощения у Бога. И просить, чтобы Он помог вам. Пока вы молитесь, возьмите свой хлебопреломление. Попросите Господа, закройте глаза дальше и молитесь. И мы будем принимать это хлебопреломление, чтобы Господь дал нам благодать. Хлебопреломление это дает благодать, Божью силу, Христовую энергию, Христовую силу, волю, желание. То, чего не хватает у нас, то, что есть у Христа, оно прибавляется, когда мы принимаем хлебопреломление. Преклоните голову и просите у Бога все эти качества, чего еще не хватает вам. Чтобы через это хлебопреломление, чтобы это стало точкой контакта. Чтобы все эти недостатки начали восполняться сейчас. Господи, именем Иисуса, освети это хлеб, это вино.
дай, чтобы все, чего не хватает нам, то, чего мы определяем для себя, что не хватает, восполни сверхъестественно для нас. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Я просил 2-3 человека свидетельствовать, не забудьте. Давайте будем принимать это хлеба. Будьте благословенны, дорогая церковь. Я вас люблю любовью Иисуса Христа. Я работала на хлебзаводе, это вкратце, 16 лет. Я ничего не имела, это очень был тяжелый труд. Меня дважды чуть не убила вот эта вот тележка с хлебом. Там упало 72 килограмма на меня. Вот. И Господь так вот сделал, что, я думаю, что это Бог, потому что я все время держалась там за эту работу. Это что, можно хлеб покушать там бесплатно, все вот это печенье, все такое. Видите, о чем мы говорим? Да. Халева, да? Да. А потом так получилось, что Господь такую ситуацию создал, что меня, уволили по собственному желанию, и я еще отпуск получила 1,5 месяца. Не расходитесь, никто не поднимается со своей сидения, я говорю. И меня Господь свел с Любовью Баяновой, которая у Мэри Кей сейчас директор. Вот. И я сейчас у нее в команде. Да, если вы к ней попали, вы не пропадете. Да, точно. я сейчас начинающий, консультант независимый. Вот. Но я верю, что это Господь мне дал эту работу. Я ему очень благодарна за это. То есть вы решили действовать. Не просто ради блага. Молодец. Спасибо вам большое. Добрый день, дорогая церковь. Рада вас всех видеть сегодня. Да, молодежь. Спасибо. У меня очень яркое свидетельство, тем более сегодня такое событие было, вы поймете, насколько оно яркое. Я уже однажды говорила с этой сцены, что я закончила факультет международной экономики и менеджмента. Одного из самых престижных университетов, Нархоз, вы знаете. И 5 лет я училась стать профессионалом и так дальше. Я была среди самой элиты. Это самая элита общества во всех отношениях. Но когда я заканчивала магистратуру, мне Бог дал откровение, что это совсем не то, чем я должна заниматься. Бог мне посоветовал, я бы сказала, заниматься мне детьми. И, в общем, для меня это был шок, магистратура, 5 лет училась, столько усилий, родители столько мне помогали тоже, поддерживали и ждут какой-то отдачи от меня. В общем, очень тяжело было это принять на самом деле. И мне было очень страшно. Вот пастор говорил, что страх — это самый большой блокиратор наших действий. Это самое большое проклятие. Я говорю, чтобы никто не расходился. Вы должны слушать. И вы слушаете свидетельство, потому что я буду молиться после этого. Вот, и я боялась на самом деле. Несмотря на то, что я была верующей, я была одна из самых, может быть, пораженных, самых трусливых людей. Хотя я этого никогда не хотела. Но из-за того, что мне Бог дал откровение, я чувствовала, что я хочу этого в сердце. Мне однажды просто Бог дал одного человека, он сказал: хочешь, бери и делай. Тебе есть откровение, бери и делай. И я стала делать. И вот с того момента жизнь моя полностью поменялась. Вы не представляете, насколько. Несмотря на то, что я училась в престижном университете, я была очень несчастным человеком. Но сегодня у меня есть отличная работа и так далее. Вот после того, как я получила откровение, я сейчас скажу, где я работаю. Я ушла из университета и пошла работать в садик на 230 гривен, представьте себе. Это вообще... Люди смеялись с меня. Я когда зашла в садик, у меня был шок. Там это, кошмарно. Но самое интересное, потом Бог мне дал откровение, что я должна создавать общественную организацию. И я шла по этому пути, Бог давал людей постепенно и так дальше. Многие смеялись. Но благодаря тому пути, который я прошла, у меня нет такого профессионального образования в этом направлении. Но представьте себе, сегодня я работаю в Национальной экспертной комиссии Украины по защите общественной морали. Там, где... А как ты сюда попала? Аллилуйя. На самом деле, там работают верующие люди. Верующие люди возглавляют. Бог дал возможность верующим людям попасть туда. Было объявление в зале здесь о том, что Национальная комиссия проводит собеседование с претендентами, кто бы хотел там работать. Но я подошла. Прошла одно собеседование, второе собеседование, сдала экзамен. То есть я туда попала достаточно формально, и ко мне очень строго, и ко всем людям, которые туда попадают, по всем стандартам, по всем госстандартам, их...
Видите, скажем, короче, она решила экзаменируют. послушаться Богу через действие, а послушание это действие. Видите, что Бог сделал? И видите, через их комитет Бог нашу церковь и его церковь на этой земле защищает. Вы не представляете, насколько я счастлива. Вот там, в комиссии, я работаю среди верующих людей, много верующих людей, скажем. Но самое главное, что там я могу и служить Богу, и развиваться интеллектуально, и получать нормальные деньги. То есть все это благодаря тому, что в один день я нашла возможность поверить в себя и сделать то, что сказал мне Бог. Поверьте мне, это самое главное, что у вас есть. Если у вас есть откровение, не бойтесь ничего. Сделайте хоть первый шаг, хоть самый маленький. У меня же тогда тоже ничего не было. Просто один маленький шаг. И все. И Бог вас благословит щедро. Спасибо. Спасибо, дорогая. Добрый день, дорогая церковь. Я хочу засвидетельствовать в направлении этого учения, которое пастырь давал. Значит, когда я пришел к Богу наркоманом. И вы знаете, жизнь наркомана, она не, безответственная жизнь. Я никогда не занимался своим здоровьем, никогда не следил за своим телом. Жил, как оно вот живется. И когда я пришел к Богу, Бог спас меня, и у меня много было болезней. Бог исцелил меня от туберкулеза сверхъестественным образом по молитве. Но потом со временем я служил Богу, я также не обращал внимания на свое тело. И через какое-то время я начал чувствовать, что я слабею, просто катастрофически слабею. Я уже не могу ходить на молитву, у меня нет энергии. Я думаю, что со мной? Я знал, верил, что ранами Иисуса я исцелен. Я знал, что я храм Бога, я исповедовал это. Но это мне не помогало. И это толкнуло меня к тому, что я начал исследовать свое здоровье. И когда врачи начали... Да, я начал действовать, я начал исследовать свой организм, узнавать что-то. И врачи, когда меня исследовали, мне врачи сказали: парень, тебе осталось 2 года жить. Это было чуть больше года назад. Врачи исследовали, говорят, у вас печень в таком состоянии, такой запущенный гепатит, что у вас уже предциррозное состояние. И благодаря этому я столько узнал, во-первых, о том, из чего я состою, где у меня что есть, это во-первых. Во-вторых, я опять пошел, я не понял, я пошел молиться. Я начал молиться, и Бог мне сказал: если ты сейчас не займешься своим здоровьем, ты не исполнишь свое призвание. Если ты не приведешь в порядок мой храм, свое тело, не будешь его лечить, заниматься, восстанавливать, ты умрешь. А когда ты умрешь, ты придешь на небо и будешь отвечать передо мной за свою безответственность. И я испугался. Потому что односторонность у верующих. Одна молитва и все. Да. Я так и думал, что я буду молиться, и я верой возьму, но я ничего не хотел делать. Я думал, Бог придет, и утром я проснусь здоровым. И знаете, это толкнуло меня на действие. Я лег в больницу. Я начал заниматься целенаправленно своим здоровьем. Да, и когда я начал это делать, а нужно было большие деньги для лечения. И когда Бог увидел, что я сказал, я буду делать все, что в моих силах, чтобы себя восстановить, чтобы тебе долго служить. Тогда Бог сверхъестественно обеспечил меня финансами для лечения. Видите, чудо он ждал. В том, что он станет утром. А чудо Бог готовил. На в том, действие. что, да, он будет действовать, и Бог даст деньги, и больницу, и врачей. Да, вот чудо. То есть чудо, оно в действии. И сегодня уже я практически заканчиваю лечение, еще осталось 2 месяца. И сегодня уже врачи у меня берут анализ, уже гепатита нету. И врачи говорят, минимум ты, даже при худшем раскладе, твоя печень еще проработает лет 30. А так он мог бы умереть в следующем году. Да, меня бы могли похоронить уже в следующем году. Осталась бы жена, осталась бы вдова, 2 детей, и я бы еще перед Богом бы отвечал. И второе, что я хочу засвидетельствовать быстренько, пастор, я все время думал, реабилитационный центр, я занимаюсь реабилитацией, у нас есть ребята, и я все время думал, получается, как-то они проходят, реабилитационный центр это этап жизни, потом они либо куда-то идут, кто-то в служение идет, кто-то уходит, но
я видел такие две вещи, что кто-то теряется, уходит в мир, где-то работают и становятся номинальными христианами, такими их не видно. А другие становятся такими суперслужителями, но они в других сферах жизни как бы недоразвитые. И я думал тоже, и Бог дал мне откровение о том, чтобы создать город. Создать город, где будут люди и работать, и жить. И мы начали сейчас в этом плане действовать. Мы начали покупать дома под городом. И мы сейчас занимаемся тем, что мы будем там селить людей, которые будут там и реабилитироваться духовно, и работать, и получать социальную защиту, и развиваться, то есть будем строить город. И я в это начал просто вкладывать деньги, которые есть. Я начал готовить к этому людей. То есть просто действовать. Я понял, можно молиться, но ни президент, ни парламент, никто не построит город. И когда ты смотришь на улицах, что люди погибают, дети голодные, люди незащищенные социально, они так и погибнут, они никому не нужны. Если мы будем действовать, тогда будет какой-то плод и результат. Класс. Спасибо. Давайте мы все станем. Одну руку на себе, пожалуйста, вторую руку к Господу. Господи, в имя Иисуса, благословляю всех Твоих детей сегодня. Господь, открой небо над нами. Пусть окно милости Твоей будет открыто над всеми. Пусть благодать, излияние Твоей благодати и силы будет на нашу голову. Куда бы мы ни шли, чем бы мы ни занимались, подкрепи нас Твоим авторитетом. И дай, Господь, чтобы исполнилось все те желания, которые Ты ложишь нам в сердце. Чтобы мы прославили Тебя и несли Твое знамя по всей Твоей стране и по всему миру. Чтобы Твой свет и Твоя истина освободила землю нашу. Во имя Иисуса Христа. Охрана, защита, благословение, милость Божия пусть сопровождают и сберегают вас. Именем Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет.